Исходя из того, что сейчас происходит на рынке труда, можно сделать несколько полезных выводов. Мир так быстро меняется, что знания, полученные за 4-5 лет в университете, могут потерять свою актуальность до момента вашего выпуска из университета. Вам не обязательно следовать тем рабочим правилам и подходам, что были ранее. Гибкость, инициативность и самоменеджмент, что такие специалисты располагают к себе с первых минут. Работа сама меня найдет. Из этой истории выплыло несколько наших корпоративных ценностей. Беги, Форест, беги. является решающим фактором в карьере. Талант, упорство, связи, быть может, удача. Я слышала историю парня, который вернулся из армии и длительное время даже не пытался устроиться на работу. Почему? Когда ему задали такой же вопрос, ответ был следующим. Мне гадалка сказала, чтобы не спешил, потому что работа сама меня найдет. Что скажете, как вам такой подход? Я, конечно, не гадалка, всего лишь HR-специалист в IT, но с уверенностью могу сказать, что успех в карьере может стать закономерностью, а не случайностью, если целенаправленно развивать себя и свои навыки. Как именно, смотрите в этом видео на канале GoIT. Привет, я Настя, и за следующие несколько минут расскажу вам о том, как ускорить положительные перемены в вашей карьере. Все советы из практики, поэтому вы сможете понять, какую тактику поведения для себя выбрать, чтобы развиваться на текущей работе, или же найти новую, более подходящую вам работу. А также какие именно навыки стоит развивать, как это делать и какие сейчас существуют тренды в карьерных вопросах. Ежегодно количество традиционных офисных работ в компаниях сокращается. Одновременно растет количество фрилансеров, предпринимателей, консультантов. У меня на собеседованиях были кандидаты, которые переучились найти специальность во время начала карантина в 2020 году. Исходя из того, что сейчас происходит на рынке труда, можно сделать несколько полезных выводов. Высшее образование — это уже не такой must have, как раньше. Теперь еще больше диплом нужен родителям, чем работодателям. Мир так быстро меняется, что знания, полученные за 4-5 лет в университете, могут потерять свою актуальность до момента вашего выпуска из университета. А получать по два и больше высших, тем более, нужно далеко не всем. И скорее это будет пустой тратой времени, если не совмещать это с реальной практикой в реальной жизни. Давайте тут под видео дружно напишем диплом, какой именно специальности пылится у вас на полке. У меня юридической. Такие компании, как Google, Apple, Netflix и большинство IT-компаний, включая нашу, не требуют диплома о высшем образовании. Также растет спрос на профессии, которым можно обучиться онлайн. Например, диджитал-маркетолог, разработчик приложений, разработчик сайтов, дизайнер, аналитик данных, менеджер проектов и другие. Еще один немаловажный факт, который проверен на опыте многих специалистов, с которыми я имела дело, и даже на мне, удовольствие от работы важнее любой зарплаты. Я не встречала ни одного человека, кто бы добился успеха, занимаясь нелюбимым делом так как мы слишком много времени проводим на работе для того, чтобы ее не любить. Теперь эти высокие зарплаты, да, это все знают. При этом много кто приходит сюда не только из-за этого. Для тех, кто войти всерьез и надолго, это способ самореализации и проявления своего творчества, создания качественного продукта и улучшения жизни людей через технологические решения. Чтобы развиваться, не прекращайте инициировать изменения. Если раньше было принято, что сотрудник получает указания сверху, сейчас приветствуется, когда инициатива исходит от специалистов всех уровней. На всех интервью, что я провожу, независимо от открытой позиции, основными критериями, помимо владения профессиональными навыками, является гибкость, инициативность и самоменеджмент. Помните, если что-то постоянно идет не так, нужно менять подход. Для того, чтобы получить то, чего раньше не имели, нужно делать то, чего раньше не делали. Вам не обязательно следовать тем рабочим правилам и подходам, что были ранее. Не бойтесь смотреть шире, пробовать новые тактики, смотреть на ситуации с высока. По деловому это называют helicopter view. Но если прогресса нет, вас не слышат и не хотят слышать, если инициатива не приветствуется, вы чувствуете, что никому кроме вас это не нужно, беги, Форест, беги. Еще один вывод – неудача – неотъемлемая часть успеха. Каким бы ни был ваш опыт, даже самым неудачным – это часть вашего пути. Говорят, что не ошибается только тот, кто ничего не делает. И это чистая правда. Фаундеры эти компании, в которых я работаю, рассказывал, что когда они с друзьями только начинали свою деятельность, они установили правила не бояться показаться тупым, так как каждый из нас когда-то был джуном, с чего-то начинал и не владел большим количеством знаний. Из этой истории выплыло несколько наших корпоративных ценностей. Уметь смеяться над собой и толерантность к ошибке. Своей, чужой, любой. Да и сейчас, если я где-то затуплю, я всегда знаю, что меня поймут и простят, ведь каждый встречает неудачу на своем пути, и это одна из точек роста. Вы знакомы с термином soft skills? Если смотрели этот канал, то точно должны были слышать. Вот ссылка на ролик, который поможет напомнить или разобраться в них детальнее. А если вы не в курсе, что такое гибкие навыки, то я рекомендую провести работу над ошибками и срочно познакомиться с ними. А в этом видео я детальнее остановлюсь на теме коммуникации. Умение понятно и грамотно излагать свои мысли – это база, с которой нужно начать, особенно если мы говорим о собеседовании. И тем более, если речь идет о публичных выступлениях и презентациях своих проектов или же решений. Важно понимать, что просто пересказать факты и уметь влиять свою речью – это разные вещи. И, кстати, пользуясь случаем, проведу со сопрос Среди ваших знакомых более успешны те, кто разговорчивый, или же молчуны тоже достигают своего, просто об этом никому не рассказывают. Коммуникация, лидерство, саморазвитие, гибкость, эмоциональный интеллект, ориентированность на результат – это все навыки, которые становятся решающими на профессиональном пути любого специалиста. lista Какой навык вы начнете развивать первым? Для меня самый главный карьерный навык – это умение работать с людьми. Неважно, сколько у вас знакомых, главное – качество отношений и какую пользу вы предлагаете другим. Связи создают доверительные отношения и открывают новые возможности. По возможности расширяйте свою сеть контактов, делайте это каждый день, не бойтесь знакомиться. Вы обращали внимание, как знакомятся американцы? В какой бы точке мира они не встретились, они всегда найдут что-то общее для small talk. Даже работая из дома, можно расширять профессиональные контакты с нужными вам людьми, рекрутерами, специалистами из других компаний. Старайтесь больше общаться с вашим руководителем и не бойтесь проявлять инициативу. Это может быть звонок раз в неделю, раз в две недели, когда вы можете задать вопрос, попросить помощи, обсудить новые задачи или цели. Держите руководителя в курсе своей работы, прогресса, препятствий и не забывайте спрашивать совета. При этом никогда не переносите критику и замечания на свой счет. Относитесь ко всему проще и стремитесь принимать наиболее удачное решение, основываясь на личном мнении и мнении со стороны. Странно было бы в этой теме не сказать об обучении. Инвестируйте время в самообразование. С развитием технологий учиться придется всегда. Автоматизация затронула почти все сферы деятельности. Моя работа предполагает в основном коммуникацию с людьми, при этом я постоянно использую различные инструменты, работе с которыми приходится учиться, например, трекеры, облачные сервисы и прочее. Публичные выступления и работа на камеру – это тоже вклад в развитие карьеры. Этому тоже надо учиться для расширения своих возможностей. Проанализируйте свои навыки, определите пробелы, ознакомьтесь с профильными курсами, статьями, книгами. Делитесь и обсуждайте новые идеи, статьи с коллегами и руководителем. Анализируйте рынок и конкурентов. Когда человек изучает что-то новое, это говорит о его стремлении развиваться, о его гибкости, любознательности и сразу выделяет среди других. И я, как HR, точно могу сказать, что такие специалисты располагают к себе с первых минут. Хотите поменять сферу деятельности? Начните действовать. Начните общаться с теми, кто там уже работает. Многие свитчеры в IT — это те люди, которые крутились в компании айтишников и решили попробовать себя там же. А кто-то просто начинает изучать всевозможные ресурсы, а после просто пробует шаг за шагом себя в этом деле. Например, пройдя бесплатный курс или марафон. Если хотите менять сферу деятельности, проведите также анализ своих достижений. Кандидата оценивают по предыдущим заслугам, поскольку многие навыки универсальны, те же soft skills, о которых я говорила ранее. Часто кто-то из ваших знакомых может иметь возможность помочь вам. Поэтому, кем бы вы ни работали сейчас, расширяйте свою сеть знакомств. Нетворкинг действительно работает. И помните, ценят те, кто проявляет инициативу, не боится ответственности, умеет слышать и слушать, а также открыт новым людям и возможностям. Я, конечно, не гадалка, но вы ведь и сами знаете и понимаете, что в большей мере все зависит от вас. В конце концов, каждый получает тот результат, который заслуживает. Поэтому работа над собой – это залог успеха. Было интересно? Ставьте лайк, чтобы YouTube помог ролику взлететь. Всем пока! Я учился в КПИ 8 лет и... Почему было интересно? Ставьте лайк, чтобы YouTube помог...